Мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного — покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Через час те из вас, кто останется в живых, будут завидовать мертвым. Чё-то я не понял, а за что именно мне все это досталось? Я хочу белый дом, голубые ставни и комнату с видом на реку, чтобы я могла рисовать. У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.